Здравствуйте. Сегодня мы находимся в помещении склада, где нужно оборудовать охрану двери. А именно вот таких железных дверей, чтобы они при открытии срабатывали вот в том здании. То есть вся настройка должна быть произведена удаленно. Это делается с помощью болидовского контролера Ethernet, который как раз сейчас настраивает мой коллега Виталий. Сами контролеры. А вот Ethernet — это тот, в который синий кабель воткнут. Позже мы покажем, где само помещение охраны. Раздел, соответственно, взят. Все, 4-й этаж, взят. 5-й, последний. Тоже нормально. 3-й. Вот, пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стандартный заводской. Устанавливается время, устройство, интерфейсы, ну, режим программирования основной. Тут два звука включено, а здесь только свет. То есть ему за глаза тут. Ну ясно. А эти просто писать. 1-й, полуторный, 2-й, 3-й, 4-й. Ну, также здесь можно карандашом. 1-й, полуторный.